Александр Пушкин. Няня, подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя, одна в глуши лесов сосновых. Давно, давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлицы горюешь, будто на часах, и медлит поминутно спицы в твоих наморщенных руках. Глядишь в забытые вороты, на черный отдаленный путь. Тоска, предчувствие, заботы теснят твою всечасно грудь.